Абсолютно, как говорится, потому что я верующий человек, мы приехали рано утром, все отслужили службу. Для него это было, в общем-то, немножко не совсем понятно, потому что он говорит, многие чиновники приезжают в церковь для того, чтобы засветиться, как бы побыть и уехать. Ну, у нас несколько другие подходы, лично у меня, и я, когда мне предоставили право, сказать слово я буквально сказал что сложно после Владыки говорить но я считаю что э, вот в прошлом году приезжал на Украину наш патриарх и когда он выступал в э, Почаеве, он сказал конечно же надо много молиться но и надо много работать поэтому мы с вами все понимаем что сказки только кашу из топора варят сказки а для того чтобы сегодня лучше жить, надо, конечно же, работать. И я думаю, что железная дорога сегодня это достойный пример так, как нужно относиться к своей стране, к родине, к своим людям. И я думаю, что если вы нам, нашей команде, доверите в своем округе, то мы вас не подведем и сделаем все для того, чтобы сегодня, ну, чтобы всем жилось не хуже, чем на железной дороге.